Приветствую подписчиков и гостей канала Секреты рыбалки и здоровья. Утро уже не самое раннее, солнышко уже встало, можете видеть. С утра, что я только не пробовал. Пробовал ставить и антракса сотку, и слайдера, семерку, и хорватское яйцо. В принципе, даже и скиннера пробовал салмовского. Ну вот это поставил его еще раз, вытянул. Вот такую килоху можете. На скиннер десятку будем пробовать. Давно я на него не ловил. Дело в том, что в водоеме очень много красноперки. Попробую на этом сыграть. Отцепляем рыбу и погнали. Как вы уже поняли, буду пробовать пока десяткой скиннером салмовским. Он имеет такую хорошую и равномерку. Не глубоко он идет. Можно таким и мягким подвичиванием его вести. В принципе, то, что я просек в прошлый раз, что очень много красноперки в воде. Попробуем на этом сыграть. Ну, одну щуку взял, может будет и дальше. Поставил хардмона полметра и 1,5 метра шнура подкрашенного темно-зеленым. Ну, для максимального уменьшения холостых выходов. Щука очень балованная. Очень. Как я уже говорил, пробовал с утра разные воблеры. Ну, почти одинаково она плюет на них. Это пока не осень. Ей еще и корени не набирать. Кушает по желанию, скажем даже. Часов на 12 обещали дождь. Там может все поменяться кардинально. Потому сейчас клев может быть очень плохий. А ближе к дождю она может начнет лучше.
Что ж такое-то? То нема, то нету. Ну. Такого ж не может быть. Такая заплава пустая стоять не может. По любасу она здесь стоит. Тем более полно малька, но... Видно, сколько здесь красноперки. Вода кипит. А где же пастухи? Не видать. И там нету, и там нету. Так где ж ты есть?
Ну никак. Да, что-то ее здесь не видать. А где-то должна быть. О, наконец-то. С красивой поклевочкой. Угу. Давай движуху, давай. Да, ну такая под полтораху. Думаю, видно хорошо. Отцепляемся и ловим дальше. Продолжаем поиски зубастой. Ну, видели, хорошо сработал скиннерок. Щука взяла в заглот. Не буду, в принципе, ничего выдумывать покамись. Так, если разобраться, ставить его из сотку и антракса можно, но
Ну, оба эти воблеры, они поймали у меня без преувеличения сотни щук. Если работает скиннер, пускай работает. Не будем ему мешать ловить. Тем более то, что я сказал, что кормовая база фактически вода кипит от красноперки. Он, ну, максимально приближенный по внешнему виду. Он, по-моему, щука. А может, не щука, а что-то рвануло в сторону. Был у меня сегодня похожий выход. Отмель на канаве. Чуть воблер цепанул травы. И за ним неплохая щука вышла. Ну, что-то там булькает, может и не щука, но проверить надо, что-то здесь воду коломотит. В чем прелесть, можно сказать, скиннера? Он по размеру фактически семерки, но идет мельче. Его не надо так дубасить, как шестерку слайдер. А сейчас, ну, она не заточена на очень быструю проводку. Идет выход щуки. А прогона нет. Вообще не хочет гоняться. Надо чуть отплыть. Я очень к ней приблизился. Может, она, конечно, небольшая, но... То, что гоняться не хочется, это точно.
Да. То, что я предполагал, что небольшая. Это у нас так называемый большой воблер. Почти джерк. Да. А неподалеку было хорошее. Большая и маленькая стоят очень рядом. Продолжаем пошуки щуки. Ну, это классика. Как раз напротив кустика. Со стороны солнца она спряталась. Ну, такой размер отцепится. Не отсыпается. Че, ладно, отцепим. Ничего, будет мелкая. Клевать можете. И покрупнее. Возьмет. Классическая точка. За кустом спряталась от солнца. Но обычно в таких точках, такие точки забирает себе более крупные, а не такая 300-граммовая. Ну, более крупная все ближе к середине таки стоит. Но опять же не на глубине, а на траве, на мелкотне. Такой парадокс сейчас ловли. Глубокие участки, где метр глубины, не хочет ничего там клевать. Продолжаем поиски. Щуки под этим бережком. Опа! А под этим бережком у нас опять мелочь. Не знаю, какая уже. Третья подряд, наверное. Классический за самый краешек. Плюс подстраховка другим тройником. Третья в ряд мелкая. Ну,
Это лучше, чем ничего. Для настроения это хорошо. Осталось только чуть-чуть подкорректировать размерчик. Раза в 3-4. Ну, мелкая щука явно стала активнее того, что было с утра даже. Не было таких частых поклевок. Было больше холостых выходов, чем атак. Продолжаем поиски щуки. Видел всплеск, думаю, вроде не показалось, вроде не белая рыба. Не показалось. Но опять же, 4-й или 5-й экземпляр уже вообще не радует глаз. Хвост для статистики, но для настроения, но здесь есть щуки покрупнее. То, что здесь множество этой мелочи, это и так понятно. Не сильно глубоко. Хотя это обманчиво здесь. Выключил на солнце камеру и видел, что щука на кусту прыгнула на крапивке. Не думал, что она повторно атакует с 3-го или 4-го раза. Ну, такая небольшая, грамм 700. Ну, как бы третий хвост нормальный. Отцепляем и ловим дальше. Тучки пошли небольшие, может что-то улучшится. Ну, скажем честно, что существенно не улучшилось, и показывать вываживание очередных карандашей я не вижу смысла. Обещанный дождь наш 12 часов был аж в 7 часу вечера, так что ничего не укрупнилось. Достаточно поймал и так. По итогам рыбалки над крапивкой, которая местами стояла до 1,5 метра, скиннер десятка от Salmo пришелся как нельзя кстати. Это была расцветка вот эта RGS. Ну, немного плавники, конечно, я еще дорисовал покраснее. Есть у меня еще вот и в цвете RR. Это такой более карасевая расцветка, ну, считается. Она из акустической капсулы. Здесь, где он в районе, да, за хвостом. Ну, я его не использовал, так как фактически был штиль. Щука и так прекрасно видела приманку.
Проводку вы все видели. Не жесткий, такой более вялый твич. На откровенных меляках с паузами до всплытия, чтобы меньше цеплять траву. Есть еще у меня этих скиннеров, как вы видите. Вот если взять 12-ку, она у нас не 13 грамм ее, а 19 грамм. Ну, летит чуть, понятно, дальше. Тоже интересный размер. На всплытии лопаткой можно булькать почти как квоком. Такая лопатка, она на всплытии встает как квок, и так можно булькать сильно. Идет немного глубже, чем десятка. Десятку можно фактически над самой травой поверху ввести. 12-ка все равно стремится уйти на свои полметра, а то и глубже. Тройники второго номера цепляют всю траву, которая есть, так что 12-ка более такой размер под троллинговый по чистой воде, хотя для этих целей у них еще есть 15-ка. Единственное, что не совсем ясно мне, так это вот с такой расцветкой вот под морковку. Вот я их когда-то взял и в 10-м, и в 12-м размере. Вот почему-то не срастается у меня такая теория, что щука дальтоник, как утверждают, скажем так. Вот на Mad Tiger, на Hot Tiger, на Red Tiger, на Fruit Tiger арбуз, Fruit Tiger розовый. Щука нормально клюет, временами отлично. Вот эта морковка, она не заходит вообще. Я уже ее немножко, если видите, посеребрил, таким подкрасил немножко серебряным цветом. Но все равно с утра, даже пока нет солнца, ставишь вот эту морковку, и идет максимум холостые выходы. Только меняешь на РЖС-ку, сразу начинаются поклевки, сразу начинается ловля. Если дело в контрасте, почему она шугается, вот эту морковку, ну пока непонятно. Вот даже на десятку я клеил, удлинял лопатку, думал, что на больших глубинах оно будет толк, но ноль эмоций, ничего так и не поменялось. Так, ну что там, анонс предстоящих батлов в видео я озвучивал, факторы выхода щуки. Кто не смотрел это видео, я настоятельно рекомендую хотя бы 10 минут начала посмотреть, чтобы было ясно в дальнейшем. Ну, кому видео было интересно, у гостей прошу подписку, у подписчиков лайк. Навеки ваш Серега Пайк. Счастливо оставаться и до скорых встреч на воде. Пока.